Снова привет! По старой доброй привычке мы в нашем производственном цехе. Сейчас я вам буду показывать, из какого таки дела происходит планктон, пенопласт. Я его так и назову: планктон пенопласт. Применение его для ловли с дна работает по принципу гейзера. И сейчас по ингредиентам я вас ориентирую, с чего это дело готовить. Так, вот здесь у меня замешано 600 грамм основы. Здесь у меня идет гороховая мука 150 грамм, кукурузная мука 200 грамм, 150 грамм идет макухи и 100 грамм идет гречневой муки. Теперь я сюда добавлю криль, потому что нам нужна белковая составляющая для данного вида рыбы. Точнее, для данного рецепта. Пахнет капец просто, ребята. Классно, я, кстати, прилип немножко именно на вот этот криль. Он вроде бы как дорогой, но это концентрат, его хватает очень-очень надолго. Мне нужно 50 грамм. Мне нужно 50 грамм. И сейчас я его примерно столько и насыплю. Так, есть. Ну, можно сказать, как в аптеке. Высыпаем. Закрываем. Так, сеем. На самом деле для гейзера не критично просевание. От слова совсем. Хотя бытует мнение, что это не так. Скажу сразу, не критично. Так, крупной особо фракции нету, поэтому вперед из песни. Так, и теперь мы засыпаем сюда, если это так можно назвать, пенопласт. Что у меня получилось, ребят? Я когда его пропустил через кофемолку, он у меня намагнитился просто. Конкретно намагнитился. Ну, сейчас немножко уже начал сепаться, но это было вообще капец. Здесь вообще не нужна мелкая фракция, чтобы вы понимали. Но если вы будете молотить твердый пенопласт, у вас не будет такой проблемы. Засыпаем. Так, будем считать, что подошло. И последнее. Что за гейзер без этого состава? Мы берем лимонной кислоты. Хотя давайте сначала перемешаем это все дело, чтобы не выдуло наш пенопласт. Нам его нужно немножко прикопать. Ну, скажем так, это пусть вас не смущает, потому что его там придавит. Он свою роль сыграет в этом процессе. Так, есть. Теперь берем лимонную кислоты. Ее нужно немножечко. Сейчас мы ее подавим. Она у меня уже молотая, просто прошлогодняя. Кто-то мне в комментариях писал, что лимонная кислота, не бери, не делай, рыба никогда не подойдет. Полный бред, подходит она на ура. Просто. Так, засыпаем. Вот примерно столько нам нужно, немножечко. Все, есть. Вот так, видите. А теперь вот что мы добавим еще. Соды пойдет немножечко больше. Вот где-то вот столько. Опс. И вот столько еще. Опс. Кто не понимает и впервые сталкивается с таким понятием, как гейзер, то бишь технопланктон для донной ловли, и вообще далек от химии, то сода плюс лимонная кислота, либо любая кислота,
образует шипение. Кто-то может использовать гидроперит, но суть от этого не меняется. То есть наша задача сделать так, чтобы когда бочка лежит на дне, она не просто как бы растворялась, она пылила, и вот это пыление, оно на какое-то расстояние подбрасывалось вверх, хотя бы там на сантиметров 10-15, создавая своеобразный эффект гейзера. Вот для этого мы используем состав соды и лимонной кислоты, потому что при попадании в воду он равномерненько будет у нас отламывать небольшие маленькие кусочки от бочонка и выдавать пыление. С пропорцией смотрите внимательно, то есть у меня здесь по сути по чайной ложечке идет. Чем больше вы ее дадите, тем интенсивнее будет пыление. Ну, соответственно, тем быстрее ваша бочечка будет размокать. Поэтому подбирайте, ну, скажем так, вариант, который оптимальный в вашем конкретном случае. Я буду где-то планировать, чтобы ее хватало на минут 40. Вот, мне больше не нужно. Прессуем и покажу вам, как он себя ведет в воде. Вот такая у нас однородная масса. Ну, относительно однородная получилась. Сейчас мы его запихаем в формочку. И на нашем старом добром друге все это дело запустим в работу. Так, ну что, поехали. Вот у нас нужно допрессовать, получается, до вот этой отметочки, видите? Это, по сути, норма для бочонка. Так, все, снимаем и достаем. Одной рукой тяжеловато все сразу делать, поэтому извольте. Все, достаем стопорок. Теперь смотрите. Видите, как наш пенопласт запрессовался? То есть вообще не страшно, что он будет где-то там, знаете, там в воду он попадет, он свое дело сделает. Так. Все, готовый бочонок. Сейчас мы этого товарища кинем в воду и покажем вам, что из этого получится. Вот эту банку. Видите, как вверх оно идет. И пенопластик пошел. Видите? На самом деле его можно побольше сюда засунуть. Просто берите твердый, как я говорил, либо на тертушку, либо на наждачку. Потому что, ну, кофемолка это извращение было, но тем не менее, что было под рукой. Вот так вот работает наш новый чудо-рецепт. Ребят, с вас лайки, подписка и отпишите, пожалуйста, что вы на него поймаете. С вами был и Баллады о рыбалке, Игорь. До новых рецептов. Вот такой вот у нас получился планктончик. Как раз мне хватит, чтобы половить со дна. Сделал я 8 бочонков, 1, ну, в банке вы видели, и 7 не осталось. Все, на рыбалку.